Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на prostor.bz. Отомстил. Вы учитесь, да? Можно громче? Что делаете? Представлять я не буду. Замужние. Еще не. Хай. Я кашу поела. Какого не смешно. Мне в смысле до сих пор пишут. Ты что, замуж вышла? Мало. 11 мая у меня день рождения. Ты фанат, я сечинка. Это полезно. Я, короче, начала заставлять себя по утрам кушать кашу. Я не люблю, но я ем. Дай рублец. Короче, представь, Сокуру тоже звонили пацаны с армии. Чего кричат? Поздравляем. Привет, красивая рыбка. Привет, спасибо. Приколи, Коба, ему звонят пацаны с армии, такие типа поздравляем, там бла-бла-бла, украл девочку. Как дела? Все хорошо? Спасибо. Вот твои как? Привет. Все хорошо, ваш как? Привет. Делайте скрин. Да хватит. Как ты, бро? Я хорошо, ты как? Алина Битарова. Вопросы? Да? Да, на почту. Каждый вопрос. Сообщение стоимостью 7 рублей вы можете отправлять на короткий номер 5533. В начале текста нужно указать нашу частоту 102. Резинсобака.zfm.ru адрес для ваших электронных писем и также ВКонтакте на стене нашей группы Европа плюс Владикавказ. В комментариях к самой верхней записи можно что-нибудь написать. Обязательно зачитаю все, что успеет сюда прийти. Всех поздравляю с замечательным зимним морозным днем. Если вы куда-то планируете погулять или по делам, одевайтесь потеплее, запасайтесь улыбками и хорошим настроением. Но я уверена, что и улыбки, и хорошее настроение автоматически прибавятся после того, как вы выйдете на улицу. День действительно прекрасный. Ну а мы наслаждаемся лучшей музыкой в эфире Европа плюс Владикавказ. И следующая песня уже здесь. Знаешь, что хочу?
Сегодня какая-то без настроения у нас. Не перископится. Зачем делать скрины, можно спросить. Ну вот к чему они? Мяу. А то там так вкусно. Блин, ладно. Как тебя в ВК найти? Я не сижу в ВКонтакте, чё? Я не сижу в ВКонтакте. Ну ладно, сижу в ВКонтакте через Сармату. Пишите Сармату. Привет, сладкая. Бегать. Я не замужняя, хватит. Я не замужняя. Так зачем ты сделал скрин? Это Шрам. Hello. Привет. Привет. Мы переходим к активной стадии дневного презентного. Типичная кафешка. И еще раз это напиши. Да, выдвигайтесь. Короче, надо часы сделать. Потом за тортом. Потом домой. Потом поздравлять. Насчет этого. Я в такси. Я не езжу на маршрутках. Почему? Не знаю как-то. Во-первых, я не знаю, какая маршрутка куда едет. У меня мама, папа за рулем, а в основном они развозят. Если не они, то на такси. Покатаюсь на станках. Я хоть и большая, люблю кататься на станках. И смешно,